Ребятки, приветствуем вас в Свердловской области. Находимся в 40 минутах от центра Екатеринбурга. Недавно мы показывали вам модульный дом, который находится в Челябинской области. Многие комментарии традиционно были такие: да я сам построю намного дешевле. Все верно, лего-модуль стоит недешево. Но Тимур, основатель проекта, объяснил это тем, что дом нестандартной формы. А вот если строить обычный прямоугольный вариант, и они это тоже умеют, получится намного дешевле. Мы нашли для вас такой стандартный прямоугольный вариант. 5 раз дешевле, а площадь почти та же, 30 квадратных метров. С учетом его мобильности, модульности и невысокой стоимости в наши-то непростые времена это интересный вариант. Проект называется DP модуль. Обзор. Поехали! Итак, ребятки, повторимся, находимся недалеко от Екатеринбурга, час езды, но если по пустой дороге, даже минут до 40 можно доехать. Это место называется «Побег из города». Это такой загородный отель, который весь состоит вот из таких вот домиков. Какие-то побольше, какие-то поменьше вот там стоят, но вот одного формата. В обзоре модульного дома Lego модуль, который, так сказать, мы вам показывали недавно, многие ругались, что как-то вы плохо о нем рассказали. Как-то зашли его, так сказать, понажимали и как-то его никак и не протестировали. Так вот, забегая вперед, сейчас у нас 2:30 по местному времени, мы приехали сюда специально для тех, кто писал те комментарии. Вчера в 10 вечера пошли и переночевали в домиках, которые строит компания DP модуль. И вот как это было. Так, раз, есть контакт. Мы только что приехали, времени 23 часа по местному времени, и нас заселили вот сюда вот, посмотрите. Окно с этой стороны, окно с этой. Итак, значит, что мы видим? Вот эта вот кровать, она ручной работы. То есть это ребята тоже делают сами. Это окно закрывается, вот это вот, значит, опускается, окно можно закрыть. Ну, разделения никакого нет. То есть это вот одна такая общая зона. Здесь кровать, здесь обеденная зона, здесь умывальник. Кран Икеа. Воду можно пить. Вода из скважины, сказали, что воду официально можно пить. Меню. Кормят завтраки. Английский, французский и норвежский завтрак. Туалет, санузел, душевая кабинка. Раковина, маленькая раковина. И туалет, и бойлер. Самое интересное, что все, что сейчас греет эти 15 квадратных метров, это вот эта вот штука, один обогреватель. Жарко, даже жарко. Я сейчас поменьше сделаю, то есть я сюда зашел, думал, будет холодно, то есть вон на улице сугробы. Ну, прям зима. То есть один обогреватель отлично топит, даже надо поубавить. Ага, пожалуйста, свежий воздух. Только прям с дороги, завтра у нас основной рабочий день, а сегодня ночуем здесь, поэтому расскажем, что к чему. Увидимся. Так, ребятки, прием. Доброе утро. Сейчас покажу вам интересное. Это все окно. Вчера не видно было ночью, а вот сейчас увидите. И вот соседние домики вон там далеко. Хотя до Екатеринбурга всего 40 километров, но такое ощущение, что прямо в лесу где-то. Тишина абсолютная. Вообще. Очень тихо. Короче говоря, вот так вот. Еще расскажем про маленькие, про средние и большие. Пока что самые интересные факты о компании DP модуль и, собственно, о самих домиках. Компания строит дома с 2011 года. А на сайте также написано, что у компании более 7 технологичных цехов, то есть они сейчас еще строят новые цеха, они выпускают ошибки нет, более 50 домов и бань каждый месяц. А иногда бывает и 70-80 в сезон. Главное преимущество, и вот это вот, пожалуй, самое интересное. Первое – это мобильность. Написано, стройки нет, вы получаете готовый объект уже на следующий день. Все включено, в модулях сразу есть все необходимое, ремонт, коммуникации, комплектуем дома вплоть до мебели. Дома рассчитаны для русской зимы. Во всех домах экологичная минеральная вата, стены 100 мм, потолок и пол 150 мм. В этом доме, как они пишут, будет тепло даже в минус 40 градусов. И четвертый пункт – это без фундамента. Установка на фундаментные блоки или тротуарную плитку за считанные минуты. Вариантов домов несколько. Отличаются в основном по дизайну. Это Скандинавия,
есть модерн, проект Норвегия, есть хижина в лесу, вот тот домик, в котором мы сегодня ночевали, это такой кастомный, ручной работы называется дом. Они серийно его не делают, но в принципе тоже могут для вас построить, вы можете купить его, привезти, поставить себе на участок. И есть вот такой вот смешной мини-барн. А к каждому дому можно пристроить террасу, можно поставить баню, вот на картинках это хорошо видно. И начнем, пожалуй, с самого маленького дома, посмотрим, собственно, что внутри. Самый маленький дом, чтобы вы понимали, это у нас 30 метров, а самый маленький дом это 9 квадратных метров. Это не совсем домик на дереве, это скорее дом между деревьями. У этого дома одно интересное преимущество и один, так сказать, спорный момент. Во-первых, высота. То есть здесь такое же панорамное остекление, как и у всех домов, но мы находимся на втором этаже. Вид немножко лучше. Но есть небольшой минус. Развернемся сюда, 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 сюда. Да, в этом домике нет туалета. Туалет есть на улице, но спускаться по лестнице каждый раз в туалет, ну, сами понимаете. Однако, такой формат и почему он существует, мы вам сейчас расскажем, покажем на примере самого маленького дома. Вот он прямо за нами, идем. Итак, это самый маленький дом, который здесь есть. Этот дом существует по двум причинам. Во-первых, ценник на аренду, он здесь самый низкий. Вторая причина — это просто показать формат. То есть многие покупают такой дом как дополнительный дом, как гостевой дом. Ребята, белка пробежала. А еще тут бегают лисы. То есть прям просыпаетесь и может лиса пробежать или белка. Вторая причина — это скорее для демонстрации. Если вы в принципе хотите купить себе что-то такое, вы можете приехать на один день, можно, так сказать, его протестировать. 4 метра длина, 2,5 метра высота, и тем не менее основные удобства здесь какие-то вот приятные есть. Это своя территория, видите, вокруг. Ближайший дом стоит вон там далеко. И также мангальная зона. Есть беседка, мангал, можно пожарить шашлыки. Заходим. Все, мы пришли. Особо дальше двигаться некуда, потому что это и есть весь дом. Но повторюсь, во-первых, ценник на аренду в сутки. Вот такой. Где вы еще видали такое? Во-вторых, то же самое качество, то же самое панорамное остекление. И базовый набор тут все-таки есть. И это такой дом для демонстрации. То есть приехали посмотреть, нужно оно вам или нет. Конечно, можно что-то придумать. Сделать откидную кровать, сделать двухъярусную кровать. Это все на ваше усмотрение. Мебель вы ставите сами, какой вам нравится, если вы покупаете этот дом. И здесь находится стол, обеденный стол. Небольшая такая кухонная зона, плитка, чайник, можно чай приготовить. И, собственно, раковина. Конечно, туалет можно сделать. То есть не проблема вот такую вот кабиночку здесь отделить, но это вот в таком формате здесь существует, поэтому не нужно критиковать. Вот следующий формат — это 15 квадратных метров. Там уже все есть. Вот он уже готов. Да, нас уже зовут. Пойдемте посмотрим. 15 метров. Более-менее полноценный дом с туалетом. Дом номер 2. Почти то же самое, только вот желтое добавилось, но это такой элемент дизайна, просто в желтый покрасили, так-то, в принципе, одного цвета, можете хоть в красный, хоть в зеленый. Как будто все то же самое. Ну, фактически так оно и есть. Та же мебель, тот же дизайн. Разница по цене между домом 9 метров, первым, который мы смотрели, и вот этим вот, 140 тысяч рублей. Здесь добавилось вот это. Ну, местечко немного. Согласен с вами, местечко немного, но есть все то, что, собственно, необходимо. Это душевая кабинка, туалет, бойлер и небольшая раковина. Даже окошко есть, смотрите. Так. Или вот так. Можно проветрить. 9 метров, напомним. 15 метров. Серийное производство. Есть 15 метров формат хижины. Там почти все ручного производства. И есть их самый популярный формат. Серийный дом, который 30 метров. Сейчас мы идем его смотреть. Это самый их продаваемый дом. Выяснилось интересный момент, что самый маленький домик, который мы вам показывали, он не самый маленький. Здесь есть вот такой вот. Люди уже вон на машине приехали, с ребенком, кстати, даже. Сейчас туда заселяются. Нам дали 10 минут, сказали, можно быстро зайти и посмотреть. Тоже, собственно, зона барбекю есть, столик и тук-тук, Никола. Вот такой вот. Окна панорамного здесь нет, то есть окно здесь только вот в таком виде. Это, собственно, входная дверь. Сильно топтаться не будем, потому что вот люди уже приехали, сейчас сюда заселяются. Дальше. Итак, добро пожаловать. Это
повторимся, их самый популярный и самый продаваемый проект, что касается и аренды, и продажи для коттеджного поселка, который находится вот здесь недалеко. Здесь у нас панорамное остекление, два больших окна, вот это вот за вами, а также окно вот здесь вот, большое панорамное окно. Тройной стеклопакет и там, ну, несколько окон, вот окошко есть вот там вот наверху, здесь у нас дверь, здесь окно, которое открывается, и у нас есть камин. Камин — это опция, что можно ставить, можно не ставить, более того, на нем, видимо, можно готовить. Электрика скрыта внутри каркаса, розетки, выключатели, светильники, электрощиток с автоматами уже установлены. Вы получаете, повторимся, полностью готовое жилье. У нас 3 отдельных помещения. Это основное помещение, гостевая зона, холодильник, ну, где-то что-то, повторимся. Дом уже целый год сдается в аренду. И обратите внимание, выглядит довольно неплохо, с учетом того, как тут некоторые люди с ним обращаются. Здесь у нас рулонная штора. Если ее опустить, в домике будет темно, то есть рулонная штора там и рулонная штора здесь. Камин, повторюсь, опция. Его можно убрать, будет чуть-чуть, но все-таки больше мест. И большой диван, диван-кровать. Двухместный диван-кровать раскладывается, и тут двое ночуют. Уютно, кстати. Посмотрите. Вот такая небольшая спальня. Тоже рулонная штора, окошко открывается, чтобы был свежий воздух и тепло. Тепло от конвектора этого хватает. Свет индивидуальный, свет общий. Санузел. Я бы сказал, что это баня. Здесь сейчас градусов 45, мне кажется. Вот этот маленький конвектор вот тут натопил, будь здоров. Душевая кабинка, туалет, ну все то, что мы с вами смотрели. То есть это типовое. За счет того, что оно везде одинаковое, удается держать невысокую стоимость. Но, как говорят компании, больше, меньше на ваше усмотрение, если вы готовы доплатить, они готовы под вас как-то все это подстроить. Тут обычное типовое решение. Естественно, много вопросов. Как сделано, надежно, ненадежно, какие цены, особенно вот в начале 2022 года, будет ли это дорожать? Александр, основатель и руководитель компании, сейчас нам на все вопросы ответит. Пойдем поговорим. Ребятки, с нами Александр, это основатель и руководитель проекта DP Model. Александр, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, вот о технологии. Технология сама... Да. Насколько надежна вот это? Вот Да. скажите честно. Технология надежна. По сути, это обычный каркасный дом, то есть такие каркасные дома, как в некоторых европейских странах, в Канаде уже сотни лет стоят. Есть примеры, где сотни лет таким домам, и ничего с ними не происходит. Единственная лишь разница здесь, в отличие от обычного каркасного дома, что он вписан в так называемые транспортные габариты. Так. То есть его можно перевозить, можно прямо сейчас взять его, в любой момент поднять и перевести его на любое другое место, поставить его уже в абсолютно ином месте. Что у нас под домом? На чем Под он домом. стоит? Ну, тут есть несколько вариантов. Здесь конкретно объект коммерческого размещения, тут идет концепция на удешевление, да? Здесь идет на так называемых фундаментных блоках. То есть делается специальная отсыпка, выравнивается все это по уровню, ставятся фундаментные блоки, ну и, соответственно, уже на фундаментные блоки выровненные ставится дом. Также один из самых распространенных вариантов — это еще на обычные сваи винтовые. Но при этом у вас есть коттеджный поселок. Да, у Тут нас недалеко. есть коттеджный поселок, там мы уже ставим дома тоже по желанию гостей или на такие же фундаментные блоки, Так. или на сваи. А что можете рассказать про коттеджный поселок? Какой там формат? Что Да, люди коттеджный покупают? поселок у нас идет как раз такими домиками, как здесь представлен, в едином стиле все дома. Там люди покупают готовый участок, 8 соток, с коммуникациями, с домом, с доставкой этому дома, установкой, фундаментом и так далее, то есть с канализацией Так. за 990 тысяч рублей. То есть такое готовое предложение. Там обычно звездочка такая стоит. Плюс Никакой это. звездочки нету. Единственное, что людям необходимо отдельно, это завести мебель по своему желанию, и все. 990 тысяч? 990 тысяч, да. Так это цена, наверное, 21 года. Нет, это цена сегодняшнего времени. Так. Скажу даже больше, есть даже проект поменьше у нас, он идет 948 тысяч вот на сегодняшний день. Видел на сайте, что вы возите в том числе в Казахстан, можете отвезти. Да. А вот да. везти вот это вот до Казахстана по дорогам на фуре, оно выдержит? Вообще без проблем, то есть возим уже на протяжении там, лет 6-7 точно Так. в Казахстан, и пока у нас инцидентов, к счастью, никаких не было. Мгм. По стоимости это тоже очень доступно, мы довольно-таки близко к Казахстану находимся, то есть по сути у нас там 3,5-4 часа отделяют от Казахстана. А если вот я купил уже такое, Да. а захотелось сделать больше, какие Без варианты? проблем. Любой модульный дом, он у нас идет по системе так называемого растущего дома. Так. Убирается окно вот панорамное, и по сути это окно
становится проходом в следующий модуль. Модуль 2-3 всегда можно нарастить. А сколько вот максимальный метраж, который вы ставили? 120 квадратных метров – это максимальный размер дома, который мы ставили. А этажность? Этажность, ну, смотрите, сейчас мы одноэтажные дома делаем, но вот в ближайшее время планируем запустить двухэтажный проект. Ой. То есть технические сложности здесь никакой нету. Тут вопрос только целесообразности, как бы. Если запрос будет на это, без проблем сделаем двухэтажный. Будем ждать. Да, Удачи вам. спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Ребятки, теперь самое интересное – это цены. Дом 9 квадратных метров, который мы с вами смотрели. Конечно, это скорее такой гостевой дом или там дополнительный дом, но тем не менее популярный формат пользуется спросом даже вот здесь в аренду. Стоит он 420 тысяч рублей. И все, что там нужно сделать, это только мебель поставить. 420 тысяч. 30 метров. Вот этот вот дом, полностью готовый дом, 785 тысяч рублей. Но коттеджный поселок Финские дачи, септик, вода, электричество, все уже полностью есть, фундамент есть, 990 тысяч. То есть ваша задача это только поставить диван, кровать, застелить, лечь, спать, отдыхать. Ждем ваши комментарии, обзор по заявкам дешевле, как вы и просили. Увидимся, пока.